Вот такая вот сегодня погодка, 25 октября 2024 года. На улице 10 или 12 градусов, ну так вот, с ветром прохладнее вот около берега, в городе потеплее, соответственно. И опять дует вот этот вот холодный ветер. Вот видите волны со стороны моря, когда он дует. Здесь у нас на Таганрогской набережной сразу похолодает. То есть получается эффект вентилятора, когда с воды, с более холодной, сдувается воздух и дует в сторону лица. Такой хороший кондиционер получается. Вот. Короче, такая вот погодка на сегодня. Что-то я сегодня передумал купаться. Хотел, но в волну в такую не очень хорошо купаться. До завтра отложим. Посмотрим, что завтра будет.